До слова запрошується ветеран, учасник великої вітчизняної війни, кавалер трьох орденів червоної зірки, двох орденів вітчизняної війни та ордена Олександра Невського полковнику відставці каширін Микола Михайлович. Вважаємо ветераны Ветерани вивікають війни. ветераны локальных войск, афганцы, чернобыльцы и сотрудники и учащиеся Калининской школы. От имени Совета ветеранов, Ассоциации ветеранов внутренних войск поздравляю вас с великой победой, победой над фашистской Германией, 70-летней годовщиной победа над фашистской Германией для народов бывшего Советского Союза являлась самыми грандиозными годами за все существование Советского государства. Советское государство организовано в 1922 году, в 1922 а через 20 лет молодое государство вынуждено было оборонять свою независимость. И в результате принятых мер по сплоченности всех национальностей, входящих в состав Советского Союза, создали мощный, единый лагерь непобедимости. Я не буду останавливаться на остальных моментах Я хочу обратить внимание на тот факт, что во всех мероприятиях, проводимых в годы Великой Отечественной войны, принимали участие внутренние войска. Один из представителей перед нами здесь, памятник, я представитель 290-го краснознаменного новороссийского полка непосредственно принимаешь участие не только в выполнении прямых функциональных обязанностей но и непосредственно в атаке противника. В большей мере я хотел бы обратить внимание на работу школы, где растет новое поколение, способное будет держать нами победы, завоеванные старшим поколением. И в связи с этим поднимается вопрос относительно патриотизма. Спасибо руководству школы, учителям, обслуживающим персоналу за вашу трудную, почетную работу по патриотическому воспитанию молодежи, по обучению грамотности, подготовке специалистов для народного хозяйства и защитников нашей Родины относительно патриотизма у меня именно такое убеждение и никто не встречал, я не возражал на это патриотом является тот кто выполняет законы государства кто почитает традиции и национальные и религиозные обычаи людей окружающих нас это единственное средство обеспечивающее мощность единства государства. Это являлось одним из основных источников победы в годы Великой Отечественной войны. Желаю всем здоровья, успеха в работе, в учебе, ну и, естественно, мира и благополучия в семьях и в целом стране. Будьте здоровы! Спасибо за внимание! Слава Украине!